І е, сьогодні ми також поговоримо з наступним нашим гостем, Гостою, власне, Анастасією Касіловою. Це акторка і подруга е, викрадених хлопців. Була, зокрема, Павла Юрова та режисера театрального та куратора Дениса Грищука. Вони зникли в Слов'янську ще 25 квітня. Перестали відповідати на телефоні дзвінки. Вони їхали туди на один день, мали повернутися того ж дня, чи Наступного здається. І а, за деяку інформацію про те, що вони утримуються в слов'янську, підтверджував і самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов. і він тоді заявив, що затриманими, начебто, все гаразд. Тим не менше, телефони їх далі не відповідають, і ми не знаємо, що з ними відбувається. Я єдине, що хочу нагадати, що є відкритий лист для а, працівників, ну для митців, які підписують міжнародні. Між міжнародні актори, режисери, митці, і там вже понад 400, здається, підписів. Якщо я не помиляюся, вимагають е цілого світу митці звільнити е хлопців, заручників, але поки що ситуація нікуди не просунулася. Отже, ми зараз з Анастасією добрий вечір розмовляємо. Добре. Чи є якась у вас можливо нова інформація про долю? Uh, mm, ну, на самом деле никакой новой информации нет, кроме той, что у нас существует постоянно, постоянно повторяется mm -hmm. только то, что они там, они живы и все, в общем-то. Импернометры на цепь, да? Ну, нам это уже подтверждало, Ну, вот тогда это подтверждал Пономарев. Это периодически подтверждают через какие-то там десятые руки люди, которые там, у которых друзья, друзей якобы живут в славянске, якобы общаются с теми людьми, которые их как-то там удерживают или имеют mm -hmm. к этому отношение. То есть пока передают только такую информацию и никакой более подробной или какой-то другой. У вас версии, почему их взагалі затримали? Они сами, я так понимаю, хлопці, они местные, так, То есть один из Луганска, да? Други нет нет один нет. Паша из Антрацита, но это Антрацит, Луганская область, Луганская область да, да, а Денис из Донецка, да, они сами родом оттуда, ну, живут в настоящее время в Киеве, работают, но единственное подозрение, которое предположение, которое, например, у меня возникает у наших всех знакомых, потому что все знают, там, ну вот все наши, мои друзья знают Пашу, мы все вместе работаем, все там актеры, режиссеры, огромное количество народу знает его и в Киеве, и за пределами Киева, и за пределами Украины, и в России, и в, в других странах. То же самое говорят друзья Дениса о том, что, ну, поскольку они вообще ничем не, не занимались, кроме своей работы, вот Паша там исключительно занимался театром, Денис исключительно занимался какими-то там перформансами, выставками, музеями. Единственная причина, которая может быть, что их задержали – это, естественно, то, что они два молодых человека, не проживающих в Славянске, вдруг там находятся. Я могу предположить, что их там могли остановить, проверить документы, обнаружить, что они не жители Славянска, а обнаружить, что у них билеты на поезд в Киев, которые mm -hmm. у них были на руках на 18.30, вот на 25 апреля. И сразу правый сектор. Я не знаю, вот в том-то mm -hmm. и дело, мы даже не знаем, где именно их задержали, кто, каким образом это происходило, но вот это единственное предположение, это единственное предположение, почему они могли вызвать подозрение? Они буквально просто могли не сподобаться, Ну, не знаю, ну нет, нет, я же говорю, то есть, mm -hmm. внешне абсолютно нормально выглядят, они не, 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 у них не какой-то там кардинально, кардинальный вид какой-то странный или другой какой-то. Вот, действительно, просто я, я так подозреваю, я не знаю, какая там обстановка, но, судя по тому, как людей там задерживают, что там происходит, я предполагаю, что их могли остановить, проверить документы, выяснить, что они тут делают, и поскольку каких-то весомых и объясняющих их там местонахождение Причин у них не было, то, соответственно, они вызвали подозрения. Я так подозреваю. Во Всяком случае, это единственное, в чем их можно обвинить. Это главное, это единственное, в чем действительно они ну, могут быть виноваты, потому что они не Денис, не Павел, не не состояли никогда ни в какой политической организации, ни в какой социальной организации за все время событий, там, какие происходили, они не не вступили ни в какую организацию. Ну то есть, соответственно, кроме там, как вот, опять же, своей деятельностью художественной, оба они ничем не занимались. Вот. Единственное, что они, да, они родом оттуда, и это и послужило причиной того, что они туда поехали. Вот, в частности, Павел все время, когда происходили эти, начались события именно на востоке страны, он их очень ну, сильно переживал и все время говорил, что я оттуда, я знаю этих людей, я знаю эту местность, вы тут все вообще не понимаете, что такое жить там, и как там тяжело людям живется, и какие там люди, их действительно никогда не слушали, их не понимают, и на них никогда не обращали внимания, и вот Потом, когда начались там эти всякие ужасные видео, новости и все-все остальное, он много раз говорил, что я вообще не могу а, уже читать это все и смотреть, я могу поверить в это, я должен ехать домой, посмотреть своими глазами, понять. И, ну и все время у него была там мысль, что с людьми надо разговаривать, с ними надо какой-то налаживать контакт, нужно объясняться, мы должны друг с другом вести какой-то диалог, иначе вообще ничего не получится. Вот, и вот в частности... вот это желание ехать домой, как он говорил, там, на свою родину и вообще понять самому, потому что иначе вся эта информация сводит с ума, понять просто, что действительно происходит. Вот это единственная была причина, почему он хотел туда поехать и почему поехал. Mm -hmm. Ну і насправді весь жах ситуації, що ми насправді не розуміємо, що тут це, це більше нагадує те, що відбувалося там в Чечні і в інших гарячих точках, де брали участь російські спецслужби, ті всі викрадення людей, весь цей террор для, ну, для, для и для всех. Мы знаем, что сейчас журналисты там фактически не могут ну, нормально так само. І... Ну, честно говоря, мне бы вообще не хотелось думать, и ужасно не хочется думать mm -hmm. ни про какие там, ни про какую Чечню, ни про что такое, поскольку все равно это происходит в нашей стране. И я единственное, на что надеюсь, что и, и поскольку люди, которые пока берут на себя ответственность за это и общаются там с прессой, общаются с родными, это люди из нашей страны. И я очень надеюсь, что они все-таки... Ну, понимают, что это их сограждане, это жители одной страны, более того, это их земляки, я не знаю, я, я просто понять не могу вообще, как такое может происходить. Ну, главное, что это просто мотив. Ну, ну, скажем, он ни при чем в этой истории. У них они... не было ни камеры с собой. У них, единственное, у Дениса был iPad, но это есть сейчас у всех. И действительно, вот, например, можно проследить на его странице в Фейсбуке, вот именно 25 числа, uh -huh. когда они туда утром приехали, они приехали туда, получается, буквально на несколько часов и успели там погулять. И вот где-то, по-моему, там до трех часов дня есть несколько фотографий Денис выкладывал в Фейсбуке, фотографии славянской, комментарии его, где он пишет, что в Славянске все спокойно, там, ходим, едим. Где-то там его комментарии, что в славянске там куча там журналистов, блогеров и так далее. Ну, то есть абсолютно обстановка спокойная. И те, кто с ними успел за этот день пообщаться по телефону, все. Все время они говорили, что все хорошо, все, окей, все нормально. И собираемся садиться на поезд. То есть все было нормально. И буквально вот там последний смс от Паши мне пришел в 4 часа ну, дня, когда он писал о том, что все, ночью буду в Киеве, там, в субботу уже будем встречаться. А Денису, Денис говорил по телефону, и вот последний звонок. Ему звонил брат в 17.30, вот это был первый раз, когда он не взял трубку, и все, и больше их телефоны не отвечали. И в час ночи, как они должны были по билетам вернуться в Киев, они не вернулись. Вот, поэтому у них не было с собой никакого ни оборудования, ни, ни, никаких камер, ничего совершенно, более того, они даже, ну, Паша театральный режиссер, то есть он даже, для него там все эти впечатления могли быть исключительно связаны с тем, что там с последующей, ну, его работой, потому что, естественно, все эти события там, он все время говорил, что, боже, я даже не могу думать ни о каком спектакле, сейчас ни о чем, потому что такие события, что думаешь только об этом, вот, но... Но при этом единственное, там, какое удостоверение могло быть у Паши при себе, это удостоверение спилка театральных девичьих. Все. Это вот единственное, где он состоял. Поэтому совершенно непонятно, зачем их... Я понимаю, опять же говорю, я понимаю, почему их могли задержать, почему они могли вызвать подозрения. Но почему их нужно держать такое количество времени и доводить семьи до такого безумия? Потому что там, ну, правда, там родителям плохо. Пашина мама, она сейчас находится в антраците, в очень плохом состоянии. Она все время плачет. Она, мы уже не знаем, как ее, чем утешить. Мы без конца и звоним, успокаиваем. Но, честно говоря, кроме как вот этих подтверждений о том, что живой, и, и, и это очень хорошо мы больше ничего не можем сказать. И это, ну, это ужасно. И огромное количество людей со всего мира, там, опять же говорю, со всех стран, из России, из Германии, из Польши, из Америки, из Англии, пишут нам все время, что, что происходит, чем помочь, что нам сделать. А мы не можем им даже ничего подсказать. Ну, мы не знаем, что делать, и мы не знаем, что им сказать, и как им ответить на вопрос, как они могут помочь. Это была их абсолютная инициатива вот, иностранных театральных деятелей и организовать это обращение. То есть это тоже вот с их стороны, они говорят, ну, мы не знаем, что еще. Вот это единственное, что мы можем сделать. Там огромное число людей, которые знают, например, Пашу лично, которые с ним работали неоднократно здесь, в Украине, там, в других странах, которые он там ездил на всякие фестивали, все. То есть они его лично знают, знают, что этот человек не занимается ничем больше, кроме театра. То же самое друзья Дениса. Ну, вот все знают его и все в полном ужасе и недоумении, что, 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 что же это такое. Давайте покажемо фото Павла і Дениса, нагадаємо, Це Денис, да. З 25 числа квітня ми не знаємо, що зараз. З Денисом і з Павлом. І крім цього звернення, чи є ще якась, як взагалі сприймаю, чи є, чи є ну, історія якась в Київській, в київській громаді театральній. Ну, пока можно... на самом деле это обращение, поскольку да. это ну, первыми да. сделали. То есть мы пока там ходили по всем инстанциям, там писали, звонили, все время вот таким образом пытались что-то сделать, уже успели вот эти это на, начали поляки делать, вот это обращение, потому что а они больше всего с Пашей, вот там несколько человек, которые вот буквально там последние там, месяцы, все время какие-то были там платформы, какие-то фестивали, они все время общались, они это успели сделать первыми. На самом деле, среди этих 400 подписей, там огромное количество и, и от Украины всех там театральных деятелей. Вот какие успели там увидеть это э, огромное количество у российских тоже театральных деятелей, вот которые Пашу знают. Сейчас, насколько я знаю, там в России люди, которые тоже с ним знакомы лично, собирают подписи уже отдельно российских э, деятелей там театра, драматургов, с которыми он тоже работал непосредственно, потому что Паша, например а, ну, то есть огромное количество дел там Читок, современной драматургии, именно российских драматургов. Он перевел там вот буквально недавно пьесу Марка Равенхилла на русский язык, и вот, равенхил ну такой драматург, он подтвердил и этот перевод подтвердил как единственный перевод на русском языке этой пьесы, которая вообще существует в мире. И вот сейчас они будут тоже делать какое-то свое отдельное обращение. То есть пока, конечно. Очень сложно, потому что ну, максимум, что делают все вот общественные деятели, это все время в интернете, везде в новостях пытаются это все распространять, потому что ну, пока больше не знаем, что делать. Ну, помимо того, что, естественно, написано заявление в милицию, естественно, во все службы, которые у нас только существуют, со всеми пытаемся вести какую-то переписку, но, по сути, ничего толком пока из этого не получается. Ну, ми можемо теж лише про це говорити і в нашому ефірі наразі нагадувати про те, що хлопці залишаються в цьому полоні, називаємо це так заручниками. Я не знаю, як правильно оцінити їх статус. І ми дуже хочеться вірити, що вони щоб ми дізнаємося, що з ними все добре. і В якийсь прекрасний один момент ми зможемо можливо побачити їх тут в цій студії. І вони зможуть нам розказати тут про ті всі дні, які вони там. Провели і сподіваюся, що вони скажуть, що з ними все було в порядку. Написано, дякую. дякую дуже. Анастасія Касілова була в нас, акторка, яка розповіла, розповідає про зниклих режисера Павла Юрова та куратор Дениса Грищука, які з 25 квітня перебувають в полоні. Наскільки ми знаємо, сепаратистів у Слов'янську.